Ось це колоритна збірна студентів і школярів відчайдушно прагнула стати першими з тих, кого мала на увазі наша ведучая. Всі говорять, ми сьогодні устроїмо шоу. Лікар і ми сьогодні устроїмо. І давай отак зробимо. Так, давай реально. Ми київська команда Варкаут. Сьогодні ми покажемо шоу. Та поки вони ділилися своїми планами, реєструвалися і на радість у холі сумлінно розминалися. Відбір блиск обычно стартував без их участия. Я вам Я говорю вам так. Да". Да". И мое третье прикучае да. Усвідомивши свою стратегічну помилку, хлопці зайняли найвигідніші позиції неподалік сцены суп вычекающие... и щойно стало видимо, что шлях на арену вильный, дременули до ведучей. Ого, ого. Боже, сколько вас. Это опасно то, что вы будете показывать? Мы постараемся без травм. Мы... Э, Парни аккуратные. Я тоже очень хочу, чтобы у вас все получилось. И я буду сейчас познакомлюсь с, с ребятами, которые пришли вас поддержать. Мы будем за вас болеть? Конечно. прошу Хорошо. Воркаут. С вот. улицы, значит. Да. Все прям на улице так себе такие тела накачали. А вы что-то слышали об этом уже? О, и не раз. И уже даже в этом году. А что это? Головный сенс в чем? В э, пропаганда в пропаганда чем спорта. То есть здоровый образ жизни. Ребят, смотрите, какая история. Значит, воркаут — это, в общем-то, уличная дисциплина такая, правильно? Да, домашняя, уличная. А пришли вы в проект, который подразумевает шоу. Вы как-то смогли это объединить? Мы вам докажем, что это будет шоу. Это Покажем будет шоу? И докажем, да. Давайте, парни. А у нас какая была сильная людина? Вин два автобуса Богдан на бытие людьми тях сам. Уявляешь? Ну, это да. Это как за воростюка вы мать мази. базе. Не. Не. Но вы У нас какая-то пропаганда здорового способа жизни. Ребят, если музыка не закончилась, по-моему, вы могли так круглые сутки так, тру, тру, и так, и вот так классно. Каждый из вас, видимо, действительно достиг хорошего уровня, есть что показать. У каждого из вас какая-то фишечка. Мы пытались уследить за каждым. Это было непросто. Так вы так нас дурили периодически. Мне кажется, шоу состоялось, и мне кажется, что вы хорошие, в общем-то, спортсмены, должно сказать. Спасибо и, большое. Да. И я думаю, что вы достойны участвовать в нашем проекте. Очень забавно выглядит вот ваш парень в очках. Такой, знаете, не знаю, Гарри Поттер, ботаник, биохимик. Треба часто зупинять со славой. Да. Багато разговариваешь. Не могу. Вижу классных парней, не могу остановиться. Тормози меня. А доведеться. <свят> Нас, правда, мне сподобалось. Мне кажется, что это правильный приклад для тех, кто навчается и после навчания не знает, куда себя подеть. На турник, на турник, на турник. Класно. Я думаю, що я буду позитивно голосувати. Єдине, у мене запитання: а чому у вас на футболках зображення влада ями? Це з його досвіду? дозволу чи ні? Ну, тільки в капелюсі, але фігура точно влада. Спасибо, Ігор. Ти ще заработав Большой-большой плюс. Я віддам. Ребят, ну, сильні пацани. Очень сильні. Якщо їм всі одеть очки... Будет вообще круто. Шоу. Мне кажется. <свист> Не будет шоу ботаники. Такие драговые. Я думаю, что это шоу как раз для таких, как вы. Вот захотели, собрались, потренировались и пришли, показали класс. Я скажу да. <плодисменты> я хочу посмотреть, на что вы способны еще. Вы должны переплюнуть сами себя, поэтому я говорю да. Ваня, куди подінути мільйон, якщо виграєте? У нас дуже благородні цілі. Ми плануємо по Києву побудувати навесні площадку. Але якщо це е, дійсно збудеться, що ми виграємо мільйон, то ми побудуємо не одну, а п'ять або десять площадок. Тоді я також кажу так. У вас три так. Молодці, класний робити, так. такие интересные элементы. Студенты по всему занимаются все. Спасибо вам большое. Saiyori, я, я, что у меня нет таких денег просто. Так, ну кто посильней? Самый вот здоровый. Мне потребна одна линия. Теперь так меня берете нежно, но в одну линию. Я так, как подобалерина. Давай. Давайте, три-четыре. Да не будет, берите, я же не разломаюсь. Так. Справжнє экстремальное шоу «Украина. має талант». Пошел, пошел, пошел. Все, ставьте.